Сотрудничество с зарубежными странами в последние годы активно развивается во многих сферах, в том числе и в медицине. Одним из примеров стал визит делегации университета Дзюденто из Японии в Каракалпакский медицинский институт. Япония, занимающая передовые позиции в мировой медицине, известна своими уникальными научными достижениями и современными технологиями. Сейчас об этом. В состав японской делегации вошли профессора, преподаватели, студенты. На встрече стороны обсудили вопросы совместного научного сотрудничества. В центре внимания обмен опытом по клинической иммунологии и мануальной терапии, развитие проектов в области фармацевтики, внедрение передовых японских медицинских технологий, а также реализация программ обмена студентами и специалистами. Мы были глубоко тронуты, услышав о том, что море, которое когда-то было полноводным и способствовало хорошему развитию рыбной промышленности в регионе, сегодня высохло. Мы приехали с целью изучить условия жизни населения Приорале, получить информацию о негативном воздействии экологических проблем на здоровье людей. Действительно, деятельность, которую проводит правительство Узбекистана совместно с Организацией Объединенных Наций по укреплению здоровья населения и смягчению экологической ситуации в регионе, заслуживает внимания. В дальнейшем мы намерены сотрудничать в области раннего выявления заболеваний, лечения и проведения профилактических мероприятий. Гости также познакомились с учебным процессом и современными условиями в институте. Особое внимание они уделили симуляционному центру, построенному при прямой поддержке Японии. Этот уникальный объект был создан за счет инвестиций в размере свыше $7 миллионов США. Центр позволяет студентам закрепить теоретические знания в условиях максимально приближенных к реальной хирургической практике и играет огромную роль в подготовке молодых врачей. По итогам визита было отмечено, что эта встреча станет новым этапом в развитии сотрудничества и будет способствовать внедрению инновационных знаний и совершенствованию подготовки молодых специалистов.